А сегодня 19 ноября. Метелица. Вряд ли я выйду на улицу. Вон там наши томские фавелы, я называю. Малюсенький домишко, в котором, я так понимаю, люди живут, потому что там теплится жизнь, там иногда идет дым из трубы, печку топит, видимо. Там дальше дом сгоревший уже несколько лет, с заколоченными окнами, без крыши. Вот так вот. Это старый хрущевский двор. И к нему примыкает вот буквой Г. Свой дом я не могу снять, он как-то так. Дом, который был построен в нулевых. Плохо построен, не очень хорошо, скажем. И я точно знаю, руки замерзли даже, точно знаю, потому что знакома с этим человеком, что проектировал дом, который проектировал этот дом, и он не архитектор, конечно, он инженер, и он хвалился, что вот он запроектировал без никаких архитекторов, типа зачем они вообще нужны. Считает, что нормы вообще никакие не нужны в строительстве, в проектировании. Они ограничивают, хочу так, хочу этак. И вот напроектировал, что на кухне у меня вентиляции нету, а она почему-то в коридоре проходит, ну, в туалете, в ванне, само собой, но на кухне это просто обязательно должна быть вентиляция. Ее нет, она в коридоре. Хвала инженеру, который решил, что нормы ни к чему. Ну да ладно. Да, метелица, не это, не прогулочная погода. А над фавелами теми мне очень интересно наблюдать. Там за домами речка. Не сразу. Там еще одна улица, потом еще одна. И потом уже речка. Ну, близко. 10 минут пешком, это моим шагом прогулочным, не торопясь. Не уронить бы телефон. Кто-то снег убирает. Но вообще дворик уютный, я не ругаться не буду на него. Его несколько лет назад приятно сделали, там и детскую площадку, и спортивную. Так что не будем слишком строгими, как архитекторы. Много недочетов, но бог с ним. Я на пенсии, не буду приезжать. Всем пока.